Ты не охуел 100 баксов с человека брать за то, чтобы мы прислали им видео с машиной? Так я... То есть я хочу купить через нас машину, Да. плачу нам деньги Да. за услугу, и я еще должен сверху платить, чтобы мне показали машину видео? Это что такое? Что такое? Смотри, а если ты будешь выбирать автомобиль 2 месяца, и надо человека гонять каждый день, смотреть там по 2 варианта. Ну, это получится осмотреть 120 машин. Кто это бесплатно будет делать? Хорошо, а Америка тоже так можно делать? Не, ну в Америке вообще да, можно заказать инспекцию И сколько это за стоит? 2-3 дня. $200. Еще дороже. Но это Америка.